Так, включаем компьютер. При включении он начинает шуметь. Слышно, да? В эту высыпем питание. Вот он включается. Будем выяснять причину и как ее устранить. Вот все, шум перестал, комп загрузился. Сейчас обратно комп выключаем от сети и будем разбирать. Все по порядку покажу. Так, откручиваем 4 самореза. 1, 2, 3, 4. Снимаем крышки. Первую, вторую. Так, у нас шум был вот здесь. Пропылесосим еще раз. Сейчас вот это сниму. И дальше будем смотреть. Так, сняли блок питания. Открутили саморезы. Дальше откручиваем вентилятор. Как видим, вентилятор цельный, неразборный. Здесь пробуем снять наклейку. Вот. Сейчас скроем. Открыть вот эту попробую. Заглушку. Посмотрим. Вот. Заглушку снял. Вот здесь. Откуда можно капнуть масло. Сюда сейчас капнем масло. Чуть-чуть. Ну, обычно масло надо для смазки всяких приборов. Есть оно пробивается большим тюбиком. У меня сейчас его нету. Попробую посмотреть, какое масло есть у меня. Итак, капнул пару капель масла. Чуть-чуть. Дальше почистил вентилятор. Буду собирать. В обратной последовательности включу и послушаем. Собрали, устанавливаем. Включаем. О, тишина и спокойствие. Никаких посторонних шумов нету. Вся причина. Работает. Все. Всем всего доброго. Подписываемся, ставим лайки, делимся видео. Спасибо всем.